Всем привет, друзья! С вами, как всегда, Пламбер. И вот наступил тот день, когда мы с вами сможем купить и разыграть боевой пропуск. Также посмотрим, какие будут рулетки и какие ящики скоро нам завезут. Ну что ж, друзья, всем приятного просмотра, мы начинаем! Итак, давайте посмотрим будущие рулетки. Первая рулетка — цепная реакция, где главный герой — капитан Прайс и, конечно же, новый пулемет Чоппер. Из всей рулетки только хотелось бы вытащить Прайса. По сути, больше ничего стоящего я не вижу. Какой-то тип 25, непонятная эмоция, ну и так далее. Рулетка ни о чем, но я уверен, что будут тащить Прайса, и она себя оправдает. Ну и давайте посмотрим вторую рулетку — расплавленный сплав. Это уже немножко поярче, где есть АК-117 Мелдаун и новый персонаж Сераф. Прикольные скины, визитка, в общем, лучше предыдущей. Ну вот у нас и вышел новый боевой пропуск — радиоактивные осадки. Мы сейчас его купим и немного посмотрим. Вот такие вот анимированные награды. Ну и, конечно, М4 у нас в топчике. Покупаем пропуск. И на первом уровне получили одного из главных персонажей — Ghost Химзащита. Далее смотрим немного наград и хорошее оформление боевого пропуска. Здесь как и бесплатный, так и платный пропуск в одной ленте. Лично для меня важно забрать на 12 уровне Крюгера, получить на 14 кассетный удар и на 40 уровне получить М4 под Халим. Больше мне ничего не интересует. Тот же самый QQ9 мне не очень понравился в бета-тесте. Ну а так, в принципе, вот такие вот награды. Жалко, конечно, что теперь нет ящиков в платном пропуске. Ну и вышел новый рейтинговый сезон. В ролике Беттери убила Руина и пришла к нам с 5-м рейтинговым сезоном. По сути, друзья, награды за рейтинг ни о чем. У многих уже есть Беттери как персонаж. Ну а во всяком случае, это чисто мое мнение. Кто со мной согласен, поставьте лайкосик. И уже доступна регистрация команд в чемпионате. Сам турнир начнется 18 июня, через 6 дней. Читайте правила и регистрируйте команды. Ну вот, наступило время узнать, кто же из вас получит пропуск нового сезона. Разыгрываем в программе YouTube Gift. Выбираем двух победителей и запускаем розыгрыш. Итак, вот у нас есть один победитель. Проверяем на подписку обязательно. Подписочка есть. Посмотрим комментарий. Ну и проверим на лайк. Все, все хорошо. Я поздравляю тебя, дружище. Ну а мы продолжаем и выбираем второго победителя. Ну вот, программа нам нашла победителя. Мы обязательно проверяем на подписку. Подписка есть. Посмотрим комментарий. Ну и посмотрим на лайк. Тоже все хорошо. Я вас поздравляю, друзья. В описании я оставлю ссылку на нашу группу ВКонтакте, где вы сможете обратиться к администрации и уточнить, как можно получить выигрыш. Ну что, друзья, смотрите все слитые ящики, которые будут в сезоне. Ну а я, конечно же, еще раз поздравляю победителей нового боевого пропуска 7 сезона. В дальнейших розыгрышах я рекомендую оформить канал так же, как и победители, где видно подписки на канал и так далее. Тогда у вас появится больше шансов, что программа найдет именно вас. Я же желаю всем крепкого здоровья и побед в дальнейших розыгрышах и конкурсах, которых я планирую проводить очень много, не только на боевой пропуск, но и на другие ценные призы. Также напоминаю, что когда мой канал наберет 1000 подписчиков, я разыграю 5000 рублей. Ну а с вами был Пламбер. До новых встреч!
mass, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose, pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a peace now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out, remember you're discreet now. Get ready for defeat now, I'm gonna make you bleed out. Listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change, don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. Cause your life is yours to save, ain't nobody gonna change. Everybody stays the same, so be different, make and a name, like huh? A soldier, I keep on moving forward. Always getting closer, marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer, I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer, I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer, marching till it's over. It's ridiculous, I'm spitting this, meticulous and limitless. While others out there spitting shit, got hits up on the charts and sits. I see why other artists quit, cause people don't reward your shit. They love to hate, but hate to live. Society, you swing and miss. And honestly, I get it, promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it, don't look back, go on and get it. Bite the bullet just a bit, bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss, be a legend, not a myth, yeah. It's obnoxious that I'm conscious, rapping honest as promise. Try to harness, as an artist, stay modest. It's a long quest, I will not quit till 10,000 people going off. When I drop this, I gotta make it now. Swear to God, I'm breaking out. Swear to God, I'll take a bow. Stand the stage with the crowd, cause I got it figured out. I'm just honest and I'm loud. Saying modest, but I'm proud. No, I never had a doubt, like yeah. A soldier, I keep on moving forward. Always getting closer, marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer, I keep on moving forward. Always getting closer, I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer, I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer, I'm marching till it's over. And just like a soldier, I keep on moving forward. Always getting closer, I'm marching till it's over. It's ridiculous, I'm spitting this, meticulous and limitless. While others out there spitting shit, got hits up on the charts and sits. I see why other artists quit, cause people don't reward your shit. They love to hate, but hate to live. Society, you swing and miss. And honestly, I get it, promise me you won't regret it. Wasting energy, forget it, don't look back, go on and get it. Bite the bullet just a bit, bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss, be a legend, not a myth, yeah. It's obnoxious that I'm conscious, rapping honest as promised.